Жена охотника рассказала мне рецепт охотника. Берите свинину и обмазывайте ее, говорит, просто горчицей. Без соли, без ни хера вообще. Кладите ее в рукав для запекания и запекайте. Я у нее спрашиваю, откуда тогда возьмется соль? Из горчицы, что ли? Она говорит, да, и будет очень вкусно. Но я не стал рисковать и вот сделал по-своему. Все-таки я посолил, поперчил, добавил горчички. И это дело все отправил в духовку, естественно, в рукаве для запекания. Получилось не менее вкусно, чем она говорила, но все-таки мне нужно, наверное, повторить ее рецепт и с каким-то соусом. Свинина, кстати, очень сухая, так что делайте соус к ней. И подписывайтесь на канал, скоро будет оригинальный рецепт охотника. Свинина, простой горчица. Подписывайтесь на канал.